В общем, мы разжигаем костер. Сейчас, когда эта коробка разгорится, я думаю, лучше ее включать. Она горит! Какой огонь. Что ты сделал? Поближе. Что ты сделал? Ща, я Ты затушу вообще, эту что ли, чеканутый? Не надо никак. Разгоряется. Да пусть она горит, не Да трогай. пусть это горит, не трогай. Снег же все равно не поджгет. Коробка потухла. Давай вторую коробку, чтобы еще разгорелось больше. Нет. Клара, не Это бесись. колокол. Красота. Красота уже, не красота. Давай еще раз. Положь ее. И не надо только не пинай, не туши. Всё. Сейчас она прогорится и огонь закончится, вот тогда накроем ее. Это вообще мастер. Это вообще жопа. Взял коробку. Ладно. Ну, это можно было затушить, конечно. Ну ладно, да пусть. Такой пепел, ну. Я там дырочка прожег. Она уже горит. Может, мокрые деревья бросишь, чтобы они... Сейчас опять будет гореть. Это Клара Кларк в зимнем сезоне. Не знаю. Что тут было? Почта. Ебаная была. Ничего не делай. Чего мы? Клара. Клара. Давайте вместе погреемся у костра. Да зачем ее? Насрать, да чё Да мы? пусть, что такого? Горела бы она себе. Все штаны все заморал. А я типа нет, да? Этой коробкой. Сними мои штанишки. Она же открылась. Ого. Все. Сойдите на безопасное расстояние. На безопасное расстояние. Надо бутылку сюда Офигеть. железную бросить. Точняк, чтобы Ни хрена. взорвалась. Если бы был шифер, было бы жестче. Он бы вверх полетел так. Что ты меня снимаешь? Не знаю. Ого, класс. Давайте туда зажигалку кинем. Она все равно 6 рублей стоит. Зато будет пачка. Дай мне камеру. А что будет? Чуть дальше кинь. Газ бабахнет. Сейчас бабахнет. Она сильно? Да нет. Все. Ага. Давай коробку какую-нибудь, не знаю. Давайте эту. Давайте, она мокрая, может не сожжется, пока такой огонь. Ну, потому что тебе Да надо. насрать, вот сюда поставь. Там вон еще коробка, притащи ее. А если что, как ты ее будешь поджигать, тебе зажигалки нету? Она стоит 6 рублей. Ну, сейчас у тебя нет уже. И все. Прошла пора. И нафига ты несешь, все равно нету зажигалки. Как... Вот если бы этот потушится. Неси быстрее. Ты что, коробку из-под... Твою ж мать, не той. Беги, там милиция! Так, за мной бегите. Вот теперь уже точно за мной. Капец. Ага. Блин. А чё? Ладно. Это была Клара Кларк. И мы уходим.